Досадное недоразумение, которое создает дискомфорт моим близким только и всего. Так думают большинство людей, которые регулярно сотрясают стены ночным храпом. Однако подобные нарушения сна часто связаны с гипертонической болезнью и сердечно-сосудистыми заболеваниями. Почему так опасен храп и почему необходимо пройти обследование? Давайте разбираться. По статистике, постоянно храпит во сне каждый пятый человек старше 30 лет. Это своего рода ночная музыка возникает из-за снижения тонуса мышц неба. Провисая, они затрудняют прохождение воздуха по дыхательным путям. На вдохе расслабленные ткани начинают вибрировать. Есть несколько хороших упражнений для лечения храпа. Например, вот одно из них. Двигайте челюстью вперед-назад. Препятствуйте движением вперед, надавливая на подбородок ладонью или кулаком. Сделайте 30 таких повторов. А как правильно проводят обследование во сне? Электроэнцефалография – это довольно-таки популярный метод обследования, который позволяет выявить биоэлектрические потенциалы головного мозга. Для чего нужно это обследование? Для того, чтобы понимать нарушение процесса засыпания. Имеется ли храп у человека с нарушением дыхания, либо нету. Имеется ли у него длительная и частая бессонница, а также ходит ли он во сне. При подготовке к обследованию следует вымыть голову шампунем. Затем за 2 дня проконсультироваться с врачом о режиме приема препаратов. За 2 дня до начала обследования не употреблять шоколад, кофе, крепкий чай. За день обследования не употреблять никотина, а также препараты, которые стимулируют и нарушают сон. Храп может перерасти в грозную болезнь – синдром обструктивного апноэ. Это нарушение, при котором происходят временные задержки дыхания во сне. Рекорд одной такой остановки был зафиксирован во время храпа у мужчины из Швеции – 2 минуты 12 секунд. А за ночь дыхание может останавливаться до 600 раз. Как сегодня врачи лечат храп? Перед тем, как проводить профилактические методы, а также лечение храпа, нужно обязательно обратить внимание на область носоглотки, потому что такие заболевания, как хронический гайморит, синусит, полипы в носу, длительный заложенный нос, а также искривление носовой перегородки, все это может способствовать началу храпа. Помимо этого, есть также консервативные методы лечения, такие как если избыточный вес, снижение его. Не употреблять алкоголь, а также сигареты перед сном. Одним людям, чтобы навсегда избавиться от храпа, достаточно похудеть или распрощаться с курением. Другим же требуется специальное лечение. Все индивидуально, поэтому тактику лечения определит только врач. Вести здоровый образ жизни – это лучшая формула здоровья. С вами был Дмитрий Шевцов, и до новых встреч на телеканале ОНТ.